Ученые установили камеру в гроб маленького Джейми в исследовательских целях. Когда они просмотрели видеозапись, все были потрясены. Джейми родился в обеспеченной семье. Его отец был известным архитектором, который создавал здания, мосты и любил собирать редкие детские игрушки, стоившие огромных денег на аукционах. Его мать была одним из лучших детских врачей в стране, которая спасала жизни малышей и помогала семьям, где дети часто болели. Несмотря на то, что у Джейми было все, о чем может мечтать ребенок, он был очень добрым и скромным мальчиком. Он всегда делился игрушками, обнимал взрослых и говорил, что любит всех, кто делает других счастливыми. Когда Джейми исполнилось 3 года, его мама умерла от тяжелой болезни, оставив мужа и ребенка одних. Несколько месяцев спустя его отец женился снова на красивой женщине по имени Эвелин, у которой от предыдущего брака была дочь Кэтрин. После свадьбы Джейми стал называть ее Кэти и часто брал за руку, когда они гуляли по саду. Однажды он даже сказал отцу, что теперь у него есть вторая мама и сестренка одновременно. После смерти матери отец решил, что посвятит жизнь сыну и продолжит любимое дело жены — помогать детям. Он построил детский центр, где все могли бесплатно лечиться и играть. Джейми часто бегал туда и приносил другие игрушки для больных детей. Все вокруг любили его за доброту и улыбку. Но судьба распорядилась иначе. Спустя 2 года отец заболел и, несмотря на лечение, умер, оставив Эвелин, Кэтрин и маленького Джейми одних. Сначала мальчик очень скучал по папе и плакал ночами, но Эвелин старалась окружить его заботой. Она сидела у его кровати, пока он не заснет, рассказывала истории о звездах и обещала, что теперь все будет хорошо. Через несколько месяцев после смерти отца Эвелин решила вернуться с детьми в большой семейный дом, который теперь принадлежал Джейми. Она говорила, что это поможет всем начать жизнь заново. За короткое время в городе многое изменилось благодаря фонду, созданному отцом мальчика. Были построены новые игровые площадки, детская библиотека и маленькая больница. Люди часто говорили, что все это — память о великодушном человеке и его добром сыне. Джейми стал любимцем соседей, и многие приходили, чтобы просто увидеть, как он играет во дворе и кормит птиц. Так продолжалось до тех пор, пока однажды утром Эвелин не зашла в детскую и не увидела, что мальчик не двигается. Его кожа была бледной, а дыхания не было слышно. В панике она схватила сына на руки и побежала к машине, чтобы отвезти его в больницу. Она молилась, чтобы врачи спасли малыша, но, несмотря на все усилия, спустя полчаса доктор вышел и произнес страшные слова. «Он не дышит». Эвелин закричала, упала на колени и не могла поверить, что это правда. Врачи сказали, что не понимают, что произошло. Сердце ребенка вдруг остановилось, хотя он был совершенно здоров. Они предложили провести вскрытие, чтобы узнать точную причину. Но Эвелин вспомнила, что у Джейми с рождения было легкое отклонение в работе сердца. Она предоставила медицинские документы и объяснила, что, возможно, именно это стало причиной его внезапной смерти. Женщина отказалась от вскрытия, сказав, что не допустит, чтобы тело ребенка подвергалось подобным процедурам. Она добавила, что ее муж всегда говорил, что человеческое тело священно, и ребенка нужно оставить в покое. Врачи уважили ее решение и разрешили забрать тело мальчика, чтобы подготовиться к похоронам. Перед тем, как уйти, Эвелин попросила, чтобы тело ее сына хранилось в морге до тех пор, пока она не решит, как организовать церемонию. Всю ночь женщина не находила себе места. Она не могла уснуть, глядя на фотографии Джейми, и думала, как сделать так, чтобы память о нем жила вечно. Чтобы отвлечься, она открыла ноутбук и начала искать способы почтить память ребенка. Именно тогда она наткнулась на статью об ученых, которые проводили исследования, чтобы лучше понимать причины детских смертей и предотвращать ошибки врачей. Эвелин поняла, что это шанс исполнить мечту своего мужа и сделать так, чтобы смерть Джейми помогла спасти других детей. Она сразу написала ученым, рассказала им свою историю и сказала, что разрешает использовать тело сына для исследования. Ученые ответили ей тем же вечером и сказали, что очень тронуты ее решением. Они пообещали, что будут обращаться с телом с величайшим уважением и пришлют документы для подписи. Эвелин согласилась и сказала, что все, что она получит от проекта, отдаст в благотворительный фонд в память о сыне. На следующее утро она организовала похороны Джейми. Церковь была переполнена людьми.
Даже те, кто никогда не знал мальчика лично, пришли, чтобы проститься с ребенком, который успел сделать так много добра. Служба длилась почти час, и к концу у всех глаза были полны слез. Перед тем, как закрыть крышку гроба, ученые установили крошечную камеру, которая должна была записывать все происходящее в течение года. Камера автоматически включалась каждый день в 7 часов вечера, передавая изображение на компьютер в лаборатории. Ученые объяснили, что это поможет отслеживать процессы и улучшить медицинские знания. Когда похороны закончились, Эвелин вернулась домой, а ученые собрались в лаборатории, чтобы вечером начать наблюдение. Тем временем ученые с нетерпением ожидали наступления 7 часов вечера, чтобы камера начала снимать первые кадры. Они все собрались вокруг монитора, готовясь зафиксировать начальные данные эксперимента. Как только часы пробили 7, камера включилась и начала передавать изображение. Первые секунды ничего не происходило, лишь темнота и слабый шум. Но вдруг один из ученых заметил легкое движение. Сначала они подумали, что это помехи, однако через мгновение стало видно, как маленькие пальчики Джейми слегка шевельнулись. Ученые вскрикнули от удивления, не веря своим глазам. Один из них немедленно перемотал запись, чтобы убедиться, что это не ошибка оборудования. Но движение повторилось. Тогда они поняли, что ребенок жив. Никто не мог объяснить, как такое возможно. В панике и восторге они сделали копию видео, схватили оборудование и немедленно отправились в ближайший полицейский участок, чтобы сообщить о случившемся. Офицеры сначала не поверили, но, увидев запись, тоже были потрясены. Они позвонили в больницу, а затем вместе с учеными выехали на кладбище. Было уже поздно, когда они добрались туда. Рабочие вскрыли могилу и осторожно подняли крышку гроба. В тот же момент один из полицейских закричал: «Он дышит!» Все замерли. Мальчик действительно был жив. Его дыхание было слабым, но слышимым. Его лицо было бледным, но глаза дрогнули, словно он пытался проснуться. Ученые и врачи быстро перенесли его в машину скорой помощи и отвезли в больницу. Там Джейми подключили к приборам, и врачи начали бороться за его жизнь. Спустя несколько часов монитор показал стабильный пульс. Ребенок медленно открыл глаза, не понимая, где он находится. В этот момент в палату вбежала Эвелин. Она увидела сына, живого и теплого, и закричала от радости, обнимая его. Ее слезы падали на лицо мальчика, а он слабо прошептал: «Мама, я спал». Эти слова заставили плакать даже врачей. Впоследствии врачи объяснили, что произошла редчайшая медицинская ошибка. Сердце Джейми замедлилось до такой степени, что аппаратура не зафиксировала пульс. Его состояние напоминало смерть, но на самом деле это было временное замедление функции организма, вызванное побочными действиями лекарства, которое он принимал перед сном. Никто не мог предположить, что организм малыша отреагирует таким образом. Эвелин слушала врачей и не могла сдержать слез благодарности. Она поблагодарила ученых, которые настояли на проверке видеозаписи, и полицейских, которые не побоялись действовать ночью. Джейми провел в больнице несколько недель, медленно восстанавливаясь. За это время весь город узнал его историю. Люди приходили к больнице, приносили игрушки, цветы и открытки с пожеланиями скорейшего выздоровления. Газеты писали о чудесном спасении мальчика, которого уже считали умершим. Ученые же опубликовали отчет, где подробно описали случай Джейми. Их работа помогла выявить редкий синдром, при котором у некоторых детей при сильном стрессовом воздействии сердце временно замирает, создавая иллюзию смерти. Благодаря этому открытию в последующие месяцы удалось спасти еще несколько малышей, которых врачи раньше бы признали погибшими. Когда Джейми полностью выздоровел, Эвелин решила создать благотворительный фонд его имени. Она назвала его «Сердце Джейми». Средства фонда направлялись на исследование детских заболеваний сердца и помощь больницам. На открытии центра Джейми сидел на руках у своей мачехи, держа плюшевого медвежонка, которого ему подарили ученые. Он улыбался всем и говорил, что теперь его сердце всегда будет бодрым. Город праздновал этот день, ведь каждый понимал, что они стали свидетелями настоящего чуда. Эвелин часто повторяла, что Джейми вернулся в этот мир, чтобы подарить надежду другим. Ученые продолжали наблюдать за мальчиком, поражаясь его стойкости. Кэтрин, его старшая сестра, теперь проводила с ним все время, читала ему книжки и помогала строить башни из кубиков. В доме снова звучал смех, а окна наполнились светом.
Люди приходили, чтобы просто увидеть мальчика, которого судьба вернула из-за ошибки, ставшей откровением. И каждый, кто слышал его историю, верил, что чудеса действительно случаются. Джейми рос счастливым и добрым ребенком. Он говорил, что когда вырастет, станет врачом и будет спасать других детей, чтобы никто больше не спал слишком долго. Его слова часто повторяли в новостях, и они стали символом надежды для всех родителей. История Джейми облетела весь мир, напоминая, как важно не сдаваться, даже когда кажется, что все потеряно. Эвелин больше не могла смотреть на жизнь так, как раньше. Она понимала, что каждое дыхание сына это подарок. И каждый вечер в 7 часов, когда за окном гасло солнце, она шептала: «Спасибо, что ты вернулся». Ученые же до сих пор хранят запись с камеры как доказательство того, что наука и любовь способны совершать невозможное. Дорогие зрители, что вы думаете о чудесном спасении Джейми и о том, как ошибка врачей привела к открытию, спасшему многих детей? Напишите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.